В общем, поставил в доме печь, установил трубу и решил вот стыки обработать специальным герметиком такой вот марки камины печи. Температура до 1500 градусов. Намазал. В итоге через 3 недели все это начало просто вот вываливаться. Просто вываливается герметик. Температуры здесь такой особо высокой нету, потому что это сэндвич труба. Но однако же вот все сыпется. И так вот вся труба до самого верху. Печь интенсивно не топится, это дача. Но однако вот все посыпалось, непонятно почему. Все это теперь надо как-то выковыривать, искать какой-то другой герметик, все это дело замазывать. Труба покупалась по дыму, но в итоге пришлось сделать по газоконденсату, немножко перебирать трубы, переставлять. И стыки получились кверху, и во время дождя вода затекает туда, и потом там накапливается и начинает вытекать вот отсюда, из прочистного лючка. Как-то вот надо решать эту проблему, выходить с ней. Герметик, конечно, не знаю как, но для таких вот дел я бы, конечно, не рекомендовал его. Не работает он совсем.